Сегодня мы расскажем вам необычную историю о том, как два малыша, попавшие в беду в совсем юном возрасте, были спасены и нашли совместное счастье. На телефон спасательной службы поступил звонок от взволнованной женщины. Она рассказала, что в доме ее тети уже третий день раздается мяуканье котенка. Малыш застрял где-то в дымоходе камина, но все усилия хозяев дома не привели к спасению бедолаги. Волонтеры выехали по адресу незамедлительно. Один из волонтеров залез на крышу и попытался снять на камеру внутренность дымохода, но котенка там обнаружено не было. Вероятно, он завис не в трубе, а ниже, уже в стенах самого дома. Людей очень настораживал тот факт, что криков малыша больше не было слышно. Тогда спасатели с разрешения хозяев начали ломать гипсокартонную стену в гостиной. Сначала отверстие было небольшим, но потом пришлось расширить его так, чтобы мужчина смог засунуть туда руку вместе с головой. Наконец он нащупал маленькое тело, но оно уже не двигалось, неужели все было напрасно? Но нет, Кроха вдруг поднял голову и слабо запищал. Тогда его быстро вынесли на кухню, напоили водой с сахаром и повезли к ветеринару. Время подбиралось к 3 часам ночи, но врач, предупрежденный по телефону, уже ждал своего пациента. Общими усилиями Рыжика стали вытягивать с того света. Первый день он был совсем слаб. На второй день он стал подымать голову. Дальше больше. Котенок уже с интересом ждал своих посетителей. Малыша уже забрали в новые дома, и он счастлив.